Раньше был он звонкий, точно птица, как родник струился из вине, точно весь в сиянии излиться по стальному проводу хотел. А потом, как дальнее рыдание, как прощанье с радостью души, стал звучать он, полный покаяния, и пропал в неведомой глуши. Сгинул он в каком-то диком поле, беспощадной вьюгой занесен, и кричит душа моя от боли, и молчит.